Всем привет, ребята! Вы на канале Алина Ширяева. Сегодня мы с вами приготовим типа такого кексика, но вкусную штучку. Для этого вам понадобится яичко. Я уже сделала свою смесь. Да, я делала смесь на тарелке. Вот, делала смесь. Но я вас научу, как ее делать. И еще нам понадобится обязательно вода. Здесь у меня есть мука и масло. Так что мне масло больше не понадобится. Сливочное. Добавляйте просто кусочек. Дальше сахар. И еще нам понадобится разрыхлитель. Ну, это для воды. И, конечно же, микроволновка. Ну что, погнали. Сначала я добавляю свою смесь. Она делается легко. Берете муку, насыпаете 4 столовых ложки в любую емкость. Потом добавляете 25 грамм сливочного масла. Прямо с холодильника. Вот, и растапливаете. Вот, все это дело перемешиваете, и все, ваш не готов. Потом в эту смесь, вы добавите сахар. Сначала я высыплю смесь. Я думаю, подходит только за одну. Добавляем сахар. Добавляем совсем капельку. Сейчас вам покажу сколько. Да. Примерно вот столько надо добавить. Если не хотите. Ой, видите, блин. Это, наверное, пол чайной ложечки. Немножко посыпала, так, все. Дальше вы добавляете воду. Нет, я уже забыла. Вы добавляете чайную ложечку. Это не очень много будет, поэтому я столовая, но я знаю, сколько чайную ложечку, поэтому... Так, все. Мы добавили. Все хорошо перемешиваем. Вот так все это должно у вас быть. И воду наливаем. У меня есть, конечно, специальная штука, которую я наливаю, и все она выливается, но она у меня в другом месте. Сейчас здесь, поэтому использую здесь бокал. Вот, все это намешивать. Тесто у нас не должно получиться, поэтому добавляем. Так, ребятки, я все убрала. Берем микроволновку. И все это дело ставим в микроволновку. Надеюсь, я видно. Ставим все это дело в микроволновку на 3 минуты. Раз, два, три. 3 минуты. Нажимаю старт и идем. Когда уже все будет готово, я к вам вернусь. Кстати, да, я накрасилась.
Нет, этот контент детский для ютуба, если что, чтобы открыл мои комментарии. Итак, я пока жду. Короче, ребята, у нас все сделано. Я даю. Ай-яй-яй. Мне сейчас еще горячее, а реально горячее, ребята. Простите за такой кадр, но движение. Очень горячо. Опа. Такая прекрасная снять. Сейчас мне разрежется. Может, нет. Все готово. Лучше, конечно, побольше масла добавляйте, будет вкуснее. Вот. Такая картошка горячая. Так что вот так. Всем большое, всем пока-пока. С вами была Ксения. Подписывайтесь, ставьте лайкосик. А я совсем прощаюсь. Всем пока-пока.